Volvo FH 13. Он приехала с проблемами. Стук и скрежет из-под клапанной крышки. Да, давай пробуй. Ключ положения. Запуск. Все, хорош. Хорош! Оу, 6. Шестом нет нихуя. Вот она. Шестой отпал. Температура в норме, обороты в норме. В шестом компрессе у тебя 40% всего. Сколько? В шестом цилиндре 40. Он не давал, у нас температуры двигателя не было. Не, была. Сейчас ты помолотил, пока рисунки делали, поднялась, видишь? 70. Первый 99, второй 100, третий 99, четвертый 94, 98, шестой 40. Лопана? Fuck you shit. А? И она сапунить стала, блядь. Визуально ничего не нашлось, кроме рокера на третьем цилиндре. Больше ничего не выявлено. Сам распредвал весь целый. Но сейчас я буду вращать, посмотрим еще, как тебя чувствует распредвал. Не, я уже другую взял. Да, мне этой хватит. Так, ну в общем, принято такое решение поменять шестую форсунку, где у нас нет компрессии, вот со второй. Вот, так как дорога высвечивалась, ошибка, неисправность шестой форсунки механическая, вот, было решено попробовать поменять форсунки местами. Посмотрим, если сейчас проблема у нас перекочует во второй цилиндр, то значит форсунки забракуем и пойдут они все под ремонт. Вот. Так как 15 тысяч назад здесь снималась головка, делались полностью клапана были поставлены новые. Вот. Поэтому было принято такое решение. Вроде как за 15 тысяч даже самый некачественный плохой клапан не должен был прогореть. Зазоры я, кстати, проверил, зазоры здесь в норме. Вот, то есть клапана были отрегулированы правильно. Вот, попробуем сейчас вот так вот сделать. Сейчас я все соберу обратно. Снова запустим тест, посмотрим, останется также у нас проблема с шестым цилиндром или нет. Если остается, то значит будет принято решение снимать головку и решать проблему с клапанами. Но поскольку клапана новые, нужно попробовать вот сделать так, и потому что дорога у него высвечивала неисправность форсунки шестой, механическая. Вот, а сейчас сделали диагностику, такой ошибки нет. Вот, и водитель еще говорит, что машина то едет, то не едет. Вот, ну и даже если там прогар, он не совсем большой, потому что ни во впуск, ни в выпуск никаких стреляний не слышно. Так что будем попробовать вот подставить вот такой эксперимент. Сейчас перебросим. Если проблема у нас уйдет во второй цилиндр, то все. Форсунки ремонтируем, и будет счастье. Вот, потому что 15 тысяч назад головка снималась, и снимать ее сейчас снова как бы тоже не совсем охота. Вот, снять и посмотреть, что там все добрые клапана, как бы тоже так себе занятие. Так, ну и соответственно наш рокер утащил за собой распредвал, как это прискорбно бы не звучало. Вот, но сейчас дело не в этом, сейчас нам надо выяснить причину, почему такая низкая компрессия у нас в шестом цилиндре. Все вернул в изначальное состояние, все установил, все поставил. В общем, сейчас что, накидываю клапанную крышку,
Запускаем, нагреваем двигатель до рабочей температуры. Ну и снова делаем тест. Смотрим, что нам показывает диагностика. Да. Будем пробовать, посмотреть. Не вылазь, скоро сейчас крутить надо будет. Угу. Все, крути стартер. Стартер. Хорош! Ну что? Да. Да, можешь выключать. Сколько надуло? Так Да, же? ничего. 34. Так, третий. Заменой, Четвертый. перестановкой форсунок мы клапана не излечили. Ну, хоть убедились, что Ну да. кардинально не форсунки дело. Не форсунки хуевенькие, но, блядь, не основная причина. И не ролик не основная причина. Правильно? Да, надо головку разбирать. Ну, в общем, план наш потерпел фиаско, сами видели. Показания остались теми же. То есть, как было на 6-м цилиндре все это хозяйство, так и осталось. То есть проблема где-то там глубже. Вот, хотели отделаться легким испугом, но. В общем, надо тут теперь снимать головку, смотреть, что случилось. Кстати, сейчас еще заметили, машина начала сапунить. Вот, то есть, скорее всего, наверное, возможно, дело гораздо глубже, чем клапана. Вот, возможно, что, скорее всего, даже и сломала перегородку на поршне. В общем, ладно, что гадать. Надо разбирать и смотреть. А вот то, что клапанов хватило всего на 15 тысяч, это, конечно, большой-большой вопрос. Вот. Владелец, правда, не помнит, какие клапана ему ставили. Но говорит, что не типа не самые дешевые. Брал что-то среднее. Конкретно марку не помнит. Так что будем разбирать. Так, перед началом всех работ обязательно выставляем метку ТДС. Вот это изначально должно быть сделано. Вот снизу я пометил маркером, снизу, кстати, метки не было. Вообще там куча набита меток, вот, разных. Вот, ну и в том месте, где вот как раз остановился, где должна быть метка, там метка стоит, уже свежевыбитая, ну, не заводская, то есть заводской гравировки нет, свеженабитая. Я ее еще раз пометил белым маркером, вот, потому что там, пока проворачивал двигатель, увидел, там в двух местах еще были метки. Я не совсем представляю, для чего они там нужны, но кто-то, видимо, когда-то делал. Вот, метки там существуют, то есть, чтобы потом не путаться при сборке. Вот я пометил белым маркером. Снята головка, вот она, 6-й цилиндр. Таких дыр я не вижу, чтобы это... Ой, компрессию 0 показывала. Так ведь? Но она и показывала не 0, а 40. А красным это что было? То, что ниже предела уже. А, 40 показывала, да? Ну, Я думал 0. А тогда дырка была, он вообще 0 показывал. ну тогда и чавкала. Там в гильзе тефлона вообще нет, зеркало везде. 6. Ну это его форсунка. 6-я.
ну в общем, головку я вам показал, там критичного ничего не нашли, а вот как раз таки в шестом цилиндре видим вот такую вот проблему. Вот такой вот тут имеется задир, вот его четкая граница, и пошел задир. Вот, и хенинговка почти отсутствует. Вот это очень хорошо чувствуется ногтем. Вот, скорее всего, здесь и была утечка у нас компрессии. Остальные все цилиндры более-менее. Так, ну, в общем, снял поддон. Вот в таком здесь все состоянии. То есть масло черненькое. Все в таком гуталиновом налетике. Вот. Так что видно, что сюда прорывались газы по шестому цилиндру. Ну и соответственно от этого машина и засапунила. То, что прорывались газы через кольца. Соответственно, дым в сапуне увеличился вдвое. Вот. Но почему-то я думал, что сломала перегородку, но в общем сейчас вытащим поршня и все конкретно посмотрим. Для этого нам придется снять заборник и плиту, потому что так туда больше никак не подлезть. Так, ну в общем, был найден только один плохой ролик. Вал мы отдали под восстановление, увезли его в Челны. Это ролик, соответственно, под замену. Или еще походит, Женя? С этой стороны ведь вроде ничего еще. А, это нормально, значит. Я тоже думаю, оставим, наверное, да? Не будем трогать? Не будем мешать работать машине, да ведь? Так, ну, в общем, вот достатый наш злополучный шестой поршень. Как видим, юбку тут не тронула. Все это нашоркано чисто кольцами. Вот в таком состоянии кольца. Фокус, вернись к нам. Фокус, блядь, ты где? Когда ты так нужен? Вот в таком мы видим состоянии. Ты достал я их. Все замки были на этих поршнях в куче. То есть здесь просто получается у нас сошлись замки. Это так может лучше будет видно. Что скажете, Александр?
Экспертное ваше мнение, все-таки замки в кучу дали о себе знать. Ну и что они, мне кажется, и что из этого может быть такая причина? Ну, компрессии-то явно это на пользу не пошло. Согласен? Согласен. Вот то, что мы достали их, и они все в одной кучке у нас стояли. Почему они стояли все в одной точке? Вопрос. Вот, вопрос-то уже другой. Сам факт, что Некорректно засунули, что ли? вот оно вот. Видишь, даже кольца выношены как криво, косо, блядь. Может быть, это от блеск. Ну, опять. От блеск. Видишь, как все вот тут вот симпатичненько А что с это? выношено. С гильзой она же тоже захуярена. Да гильзу-то надо сейчас доставать. Просто видишь, когда они вот все вот так, Ну, понял. вот как мы их достали. Вот, соответственно, Компрессия падает. компрессия падает, да. И получается, что у нас вот тут как получается нагрузка, что ли, на них. Отсюда, наоборот, выходит это газы, наверное. Так вот, ну, оно же все равно это. Ну да, его перекашивает, что ли? Мне так кажется, да, ну, По логике вещей. на поршне-то я ничего не нашел. Ну, есть тут маленькая потертость, но это, Это не критичная потертость. да, это Это вообще не потертость. по большому счету, да, это еще, ну, даже вот этот слой, он не стерся, Если он блин. не стерся, ну. А же хули, по сути, направляйка поршень. Вот, он даже вот этот тефлоновый слой, он еще тут на месте, блядь, он никуда не делся. Ну, поцарапкало там чуть-чуть это все. Это все Ерунда, да. В общем, что нам нужно? Нам нужна гильза, нужны кольца. Вал мы отдали точить. Ракера привезут. Снова БУ. Ну, якобы добрые. Вот. Новые он не хочет покупать. Говорит дорого. 20 рублей за рокер это слишком дорого. Вот сказал, куплю на разборке БУ. Бу. Так, ну вот так выглядит сама гильза. У нас вот есть ровные четкие границы. Вот она, где она шоркалась и где она уже не шоркалась. Так это примерно все выглядит. И вот так вот. Так что получается, что сошлись замки, и вот получилась вот такая вот беда. Вот так вот нашоркала гильза. Ну, поршню не досталось от слова совсем, так что получился лайтовый вариант. Ну, то есть пока мы все это дело разбирали, уже все пробили. То есть, чтобы примерно понимать, откуда что искать, откуда что вести. Вот. Ну, раз Porsche не надо, значит обойдемся новой гильзой и новыми кольцами. Так, подотмыл маленечко поршень, значит. Ну, ничего криминального на нем не обнаруживаю. Вот это все еще, конечно, посадки под кольца надо помыть, подчистить, но глобального тут ничего такого я не вижу, чтобы где-то что-то было такое прям смертельно. Поршень можно оставлять. Локально ничего такого нет.
Так, в общем, вытащил я гильзу, нашу 6-ю. Вот, как видим, наш самый симпатичный задир. Вот. Ну, хочу показать, вот эта гильза прошла 350 тысяч, грубо говоря, там 340 с копейками. И вот такие вот каверны уже здесь присутствуют. Вот так вот выключу свет, наверное, будет лучше видно, насколько они глубокие. Вот, и насколько глубокие дыры здесь. То есть не сегодня, а завтра мотор бы все равно приехал. Только не с такой причины, а с другой. Еще вам хочу показать, как выношена криво гильза. Вот видим вот эту вот здесь засечку, так скажем. Сейчас вот она, вот я на нее показываю. Чуть-чуть проворачиваем гильзу. Как видим, здесь ее нет. Вот так криво выносила гильзу. Вот здесь ее нет, и до того момента, пока мы снова не добираемся до нашей затертости. И вот он, пожалуйста, снова бурт. Вот так вот криво выносила. Вот такой вот эллипс тут присутствует. Так, гильзы, кстати, стоят мале. Малешные. Разобрал я уже и шатун. Как видим, вот тут присутствует вот такой износик. Сам пальчик. Но ноготь не ощущается. Ну так вроде. Вот только нижняя самая нагруженная часть. Маленечко с выработкой. Так, не помню, говорил или нет. В общем, распредвал увезли восстанавливать в Челны. Вот, 15 тысяч стоит восстановить одну шейку. Форсунки уехали в Елабугу. Форсунки будут все восстанавливать. Вот. Коррекцию вы сами видели. Я не помню, только показывал вам коррекцию или нет, но компрессию я вам точно тест показывал, а делали еще тест коррекции по форсункам. Вот, не помню я только, заснимал я это или нет, но не суть важно. В общем, форсунки тоже отдали в ремонт. Так, рокер у нас, значит, привезут бэушный с разборки. Новый владелец не захотел покупать. Дорого, говорит. Вот, что у нас еще? Ну, заказана куча всяких резинок. Вот, для восстановления всего этого хозяйства обратно, потому что тут одних резинок только выходит чуть ли не на 15 тысяч. Всяких прокладок, да, колечек. Так, ну и что, по большому счету, как бы все. Провал сказал, про рокер сказал, форсунки сказал. Да, в принципе, наверное, как-то даже все. Вот на Porsche есть маленечко. Вот такое ощущение, как будто он в этом месте уже было плавиться. И вот тут вот такое же место тоже есть. Но тут прям отчетливо видно хорошо. Вот такие вкрапления, как будто он уже перегревался и начинал плавиться. То есть форсунка здесь лила знатно.
Вот. Так, поршень, по сути, весь чистенький. Так, ну и, так скажем, снова будем проверять эрудицию, почему у нас появился вот такой вот, как видим здесь, выступ. Ну, это не выступ, это износ. Вот, то есть, а дальше у нас его тут нет. Вот. Так что пишите в комментариях свои мнения, кто что думает. Я вам все показал, все рассказал. Вот. Как и из-за чего получился вот такой вот износ. Вот, гильза показал, поршень вам показал, палец вытаскивал, тоже показал. Вот, так что пишите по дафу, пока еще новостей никаких нет. Вот, так что пока занимаемся Вольвой. Вот, пишите свои мнения. Вот так, по большому счету, тут вот это вот хозяйство уже вообще все сильно еще прогнило. Даже вот есть вот такие здоровые каверны. Тут вот уже тоже начинает. В общем, вот самый эпицентр. Ну, тут так. Все лайтово. В общем, пишите свои мнения, кто что думает по этому поводу. Как, что и почему случилось. Значит, здесь тоже будет вторая серия. Так что ждем, скоро, значит, выйдет у нас серия по дафу. Вот, ну а потом уже и по Вольве тоже выйдет вторая серия. Все вам покажу и расскажу. I'll be back. Я вернусь.